Добрый день, дорогие друзья! Сегодня мы с вами сделаем необычную поделку. Но сначала я вам хочу кое-что рассказать. Сейчас на дворе весна, и появляется первая весенняя трава, и появляются цветы. Каждый цветок достоин отдельного рассказания. Но мы сегодня поговорим о королеве цветов, о розе. Знаете ли вы, что далекий предок розы – это дикий шиповник? Люди издавна видели этот цветок, и им нравился аромат этого цветка. Но для того, чтобы цветы были крупные и большие, их пришлось селекционировать. И вот на сегодняшний день очень много сортов роз и много расцветок. Есть и белые, и желтые, и розовые, и даже черные и фиолетовые. Аромат роз очень нравится многим людям, и поэтому из розы делают духи, крема и различные другие косметические средства. А сегодня мы с вами сделаем розу из кожуры обычного мандарина. Для этого нам понадобится мандарин, зубочистки. Мы возьмем их столько, сколько у нас будет цветков. Мы можем сделать один цветок, а можем сделать несколько. Зеленая цветная бумага, ножницы. И нам нужна будет коробочка, любая. У меня в данном случае из-под обуви. И вот такой бумажный наполнитель. Если его нет, мы можем использовать обычный лист картона. Сейчас мы с вами аккуратно счищаем кожуру мандарина и стараемся сделать как можно это аккуратнее. Вот так мы это делаем по кругу, круговыми движениями. Мы счищаем кожуру до самого конца. Вот что у нас с вами получилось. Вот такая ленточка. И теперь наша задача ее вот так вот сложить. Вот что у нас с вами получается. Для того, чтобы цветочек наш закрепить, мы возьмем зубочистку и вот так вот цветок наш скрепляем. У нас получился вот такой цветок. Нам не хватает еще листочков. Для того, чтобы сделать листочек, мы берем зеленую цветную бумагу, отрезаем прямоугольник. Теперь складываем напополам. И вот так вот вырезаем. Вот, посмотрите, у нас получился вот такой листок. Для того, чтобы он был более объемным, его можно сложить гармошкой. В одну сторону я загибаю, потом в другую. Вот. Еще раз так же я делаю. Еще так же. Вот такой листок у нас с вами получился. Посмотрите, что у нас с вами получилось. Вот такая композиция. А какие цветы получатся у вас? После занятия не забываем помыть ручки.